В Ульяновске продолжается ремонт дорог и дворов. Во всех районах города организован покос травы, уборка тротуаров, мойка и дезинфекция остановок. Всего в работах задействовано 156 единиц техники. 15 из них заняты на участке улицы Ленина от улицы Железной дивизии до улицы Спасской. Подрядная организация в круглосуточном режиме готовит этот объект к сдаче в эксплуатацию. Помимо ремонта дороги и тротуаров преображаются и другие составляющие городского пейзажа: фасады, освещение, инженерные сети. Ремонт улицы Ленина планируется завершить досрочно до 15 октября.